Хочу поговорить сегодня об одной из самых популярных европейских печей, печей каминов чугунных в России. Коза Кратки 9. Очень много лет она пользуется заслуженной популярностью. И рассказать, почему именно так происходит. Во-первых, самое главное, на которое никто не обращает внимания, это чугун. Я не нашел в интернете информации о точной аналоге марки чугуна, из которого, российском аналоге я имею в виду марки чугуна, но точно могу сказать, это хромистый чугун. Прошу обратить на это внимание. Основная масса производителей в России льют печи, камины из серого чугуна, который совершенно об этом для этих целей не годится. Об этом я подробно рассказываю в своей группе, что серый чугун не годится для производства отопительных и особенно банных печей. Дальше. У этой модели есть несколько модификаций. Есть модификация с теплообменником, есть модификация с автоматическим регулятором тяги, подобно тому, что установлено в котлах. Здесь это обычный базовый, как сказать, экземпляр, в котором этих дополнительных опций нет. Значит, смотрите, как в любом нормальном отопительном приборе, у этой печи камина есть и верхняя подача, и нижняя подача.